Всем привет! Быстренько, небольшой экскурс. Зашла на дачу. Очень хотелось мне срезать тыкву. Это первая наша тыковка, которую я срезала. Хочу дома немножко сделать такое осеннее настроение, осенней красоты, декор. Поэтому срезала специально небольшую тыкву. Дома наведем красоту. Огурец вырос, еще один, смотрите, ну классно. В сентябре, в середине у нас еще огурцы. Это радует. И немножко собрала еще помидоров и капельку петрушки. Это сегодня у нас к ужину уже, я так думаю, сразу пойдет. И сейчас еще посмотрю, что у нас по ежевике там. Ну да, ежевики на этот раз, конечно, совсем мало. Но это и логично, ягоды отходят, и их становится все меньше и меньше. Красных еще, в принципе, довольно-таки много, но солнышка и тепла им уже не хватает. Всем привет! Осенний и дачный. Мы пришли работать, все, отдыхать сегодня в плане грилить мы не планируем, будем именно заниматься дачей, немножко подготавливать уже потихоньку к зиме. Что хотим сделать? Хотим убрать помидоры, точно все, краснеть они уже не будут. Сейчас у нас с понедельника начнется дожди, холодно. Заберем обязательно домой оба лимонных дерева, подстрижем газон, потому что он опять вырос. Посмотрим, что будем делать с тыковками, посмотрим вообще, как выглядит огород. В принципе, давайте с этого и начнем. Покажу вам, что изменилось. Листики еще пока зеленые, держатся, не падают. Кстати, ежевику я даже не посмотрела, есть у нас ягодки еще или нет. Можно ли что-то собрать. Но они уже слабо чернеют, я бы сказала, потому что, да, уже холодно, уже не так все это быстро идет. Я вот думаю, может быть, тогда красные ягоды собрать, например, на компот, чтобы они тут не пропадали впустую. Как вы думаете, может, действительно есть смысл? Потому что есть их, понятно, не будешь, а на компотик можно. Бузина у нас тут уже почернела вся, но мы ее не используем никуда. Так, по тыкве я уже обнаружила, у нас же висела одна тыковка на соседском заборе, ну, на нашем общем, да, заборе. А сейчас я прихожу, ее нет. И она, сейчас как бы вам так показать. Смотрите, вон она упала, отцепилась. И соседа сейчас нет. А как-то бы ее бы хотелось бы забрать. В общем, нужно выловить соседа и забрать его. Маленькая такая тыковка оранжевая. Не знаю, срезать маленькие или нет. Вроде листья уже все сохнут. Висит. Красавица. И тыковки хорошо видны. Одну я срезала, да. Дома стоит, она уже тоже красуется. Листья сохнут. Может, уже и тыкву есть смысл брать. Я, если честно, даже не знаю. Помидоры покраснеть не успели. Ну, вот один мясистый. Там чуть-чуть. Посмотрим. Соберу сегодня все. Из зеленых сделаю дома салат. Какая-то тут у них болезнь тоже началась вот на вот этих вот кустиках. Так что пора их убирать. В любом случае, помидоры мы сегодня убираем. Огурец убираем тоже. Новых огурчиков я на нем не заметила. Ну и все, он уже высох. Укроп разросся, петрушка красивая. И куча сорняков на месте, где был лук. Ну и газон, да, я думаю, вы обратили внимание, что вырос уже прилично так. Лимончики уберем сегодня, нечего им в холоде тут страдать. И будем разжигать костер. Будем нашим шале нашей разжигать костер. Травка зеленая-зеленая, красивая. Сирень вся опала. Все, что на компосте, вся куча уже вся осела. В общем, будем делать дела. Слышно, да, везде косят. Вон там даже видно немножко. Соседи вон тоже газон косят. Ну, посмотрим, что у нас тут интересного удастся сделать. Смотрите, у меня лук еще растет. 2 пучка. А, и вон там дальше еще 3. Ну, бывает такое, опомнились. Место у них освободилось, решили тоже подрасти. Комаров, кстати, тоже уже много довольно-таки на даче у нас тут летают.
Очень много веточек мы сожгли. Естественно, все сухое, конечно. Это с прошлых лет ветки, которые мы срезали, потому что которые были с этого года, мы жгли на костре в дачном сообществе. Это все осталось. Сейчас еще дотлевает, пока мы доделываем дела, пока все прибираем. Потом, конечно же, естественно, все это полностью будет залито и потушено в целях безопасности. И в следующий раз, когда мы придем, мы все это высыпем на огород. И еще, я думаю, столько же нажгем. Конечно, очень приятно и жечь костер, и сидеть у костра, и наслаждаться и звуком, и видом, и настолько это классно. Тепло, хорошо, комаров сразу нет от такого жара. В следующий раз, я думаю, надо будет еще маршмеллоу пожарить, зефирки, будет вообще здорово. Или хлебушек, что-нибудь такое, прям совсем, чтобы приятно было. Что сделали? Покосили газон, муж покосил, естественно. Лимоны, я даже не знаю, мы, наверное, сегодня их опять не заберем, потому что много помидоров. Возможно, лимоны заберем завтра. Зеленых очень много. Буду делать салат. Я не знаю, хватит ли у меня банок. Очень много зеленых. Особенно вот эти мясистые. Ну ладно, не покушали, не страшно. Вот этот коричневый я срежу часть. В общем, будет мне чем еще заняться. Тыкву решили тоже пока не собирать. С ежевики ничего нет. Там даже черные ягодки, которые есть, они уже не сладкие, кислые. Оставили. Насчет в компот даже не знаю, буду собирать или нет. Сосед не пришел, тыкву мы не забрали. Может, получится встретиться завтра. Оставили тыкву еще пока, потому что уже поздно. Сейчас будет темнеть. Солнышко уже садится. Смотрите, вон там оно. Закат уже садится, поэтому нет возможности сейчас еще и прокультивировать, потому что будет совсем темно, но и по темноте домой идти неохота. И собрали помидоры. Вот эти мясистые, более-менее, которые начали краснеть, я специально отдельно положила, потому что попробовать, может, они дойдут, да, докраснеют, поедим. И вот это, которые красненькие, с них сделаю по большей части опять томатный сок вкуснейший. И поедим последние вкусные помидоры с дачи. По весу подпишу опять, все как обычно подписала, да, я бы даже сказала так. В остальном все убрали. Кусты помидоров убрали. Куст огурца убрала. Красота. Петрушку пока оставлю, еще не знаю, что с ней будет делать. Кухонные принадлежности валяются. И опять, смотрите, у нас полный компост с травой. Но это тоже все осядет, это совсем не беда. Смотрите, вот здесь у нас все было полное веток. Соответственно, теперь это все пустое. И вот здесь у нас тоже доверха были ветки полностью. Соответственно, опустошили. И вот как раз у нас еще на раз вот эти все веточки мы хотим сжечь, чтобы их у нас уже не было. И чтобы было место, куда класть другие, потому что мы зимой собираемся все деревья подрезать опять. Здесь ничего не трогали, здесь у нас корни еще от дикого винограда. У нас такой этот уголок, куда мы редко ходим. Здесь еще от прошлых хозяев что-то лежит. Мы никак до сюда не доберемся, чтобы почистить это все, выкинуть. Особенно в первую очередь, потому что заложено это все было ветками уже довольно-таки давно. Ой, лицо такое красное, все от костра, ну потому что жарко, действительно классно. Забыла вам совсем сказать, нам с дачного сообщества пришло письмо, в котором указано, что мы должны сделать точные, полные измерения нашего участка. Размер участка, какую площадь на нем занимает дом, какую площадь на нем занимают постройки, вот как у нас, где я вам сейчас показала, ветки лежат. Эти постройки. Есть ли туалет, слив, компост, курятник. В общем, все, что есть на участке, нужно прописать. Какую площадь занимает огород, культурные деревья. В общем, это все нужно замерить, сделать и до конца месяца им сдать, принести, потому что будет повышаться налог на собственность. Все это будет заново перерасчитываться, пересматриваться. И по итогу подниматься. С 2025 года будет у нас налог. То есть за дачу мы будем платить больше. Надеюсь, не сильно больше, потому что сейчас мы и так платим уже больше 100 евро в год. Ну, не прям это большая сумма, да, но все равно и не маленькая. Не хотелось бы, чтобы она сильно росла, потому что счета за электричество уже у нас будут меняться.
Ну, ладно, посмотрим, к чему это все приведет. Обязательно вам расскажу, как это все изменится. Может быть, даже покажу потом. Нужно обязательно еще сделать чертеж дачи. Его точно я вам покажу. Ну, а на сегодня все. Пора уходить домой. Спасибо вам за просмотр. Я желаю всего хорошего, теплой солнечной осени. Пока-пока.